На Павелецкой, радиальной, среди тианических колонн, стоял мужчина идеальный и пил тройной одеколон. Он был заниженного роста, с лицом, похожим на кремень, одет решительно и просто, трусы, галоши и ремень. В нем все значение имело, досель неведомое мне, а где-то музыка гремела, и дети падали во сне, а он стоял, мужского рода, в своем единственном числе, и непредвзятая свобода горела на его челе.